Охранитель, борец с преступностью, защитник общественного порядка, конституционных прав, гражданских свобод и законных интересов граждан. Люди, избравшие этот сложный путь, целиком посвятили себя этой благородной профессии. Я когда пришел с армии в 1969 году, пять лет работал на заводе Малышева в должности испытателя танков и испытывал дизеля. Ну а потом внутренний голос подсказывал, что хотел стать следователем. Вот. И портком завода Малышева направил меня в органы милиции в Донецкую школу, в среднюю Донецкую школу. Я закончил Донецкую школу в 1976 году. И сразу направили меня на службу. Случилось так в жизни, что пришлось перейти на южную дорогу. Вот. Покойный Матвей, царство небесное, взял меня на службу. И начал я все с, с нуля, можно сказать, с инспекторской должности. За короткое время стал замначальником АБХС на южной дороге. Потом меня пригласили на службу УБОП в области, в области области. Ну, а СУБОП перешел, Дагаю покой меня пригласил начальником линейного отдела на станции Основа. Я прошел все ступени. И милиционером, командиром отделения. Потом э, на отдельном линейном пункте работал. Потом инспектором БХС. Э, офицерские звания мне присвоили два, дважды в одном году. Младшего лейтенанта в феврале и в ноябре уже лейтенанта присвоили, когда начал работать в БХС. Вот. Меня воспитывали. Потом уже я возглавлял кадровый аппарат. И это... Уже я, наверное, занимался воспитанием. В милицию не приходят случайно. Здесь служат люди, для которых служебный долг, честь офицера и верность присяге являются не просто словами, а смыслом самой жизни. Как у каждых настоящих профессионалов, у милиционеров есть свой особенный день – 10 ноября. Сегодня для меня 10 ноября – это, конечно же, мои учителя, которые учили меня работать и в уголовном розыске, это и Юрий Эрикович Черкасов, и Юрий Александрович Смирнов, который был у меня начальником управления уголовного розыска. Для меня это воспоминания и о моих учителях, и, к сожалению, уже ушедших. Это Валерий Георгиевич Сокольников, с которым мы впоследствии вместе работали в управлении МВД Украины в Луганской области под руководством Юрия Александровича Смирнова и Сергей ленидович Петренко и многие-многие другие руководители. День советской милиции это был очень большой праздник. Его ждали все с нетерпением. Был всегда очень большой концерт организованный. Все те годы, 10 ноября, это было тем праздником, когда с таким воодушевлением, и не ради праздничного концерта, который транслировался из Москвы, а ради того, чтобы с гордостью всегда, с достоинством знать, что в этой когорте милицейской ты тоже занимаешь то достойное место. С недавнего времени на эту дату приходится день чествования пенсионеров и ветеранов органов внутренних дел Украины. Праздник был установлен приказом МВД Украины 10 ноября 2007 года. Для нынешних ветеранов милиции такая наследственность вполне закономерна. Все они начинали свой милицейский путь в советское время. Начинали работать и работали в то время, когда Украина получила независимость. Разные приказы, разные требования. Но самое главное, это требование, оно осталось для всей милиции. Что было у нас у ветеранов, требования полностью выкладываться для работы, для защиты граждан от преступных посягательств. Работали порой на грани возможного, 24 часа в сутки, не досыпая, в самых экстремальных условиях и в любую погоду. Снег, дождь, метель, жару. Ну, были иногда, конечно, случаи не без этого. Приходилось на работе задерживаться, разные случаи были. Брали одного бандита, а он там прятался где-то в поле, в кукурузе, в общем, объявили сирену, срочно надо было выезжать. Вот, начали машины, бросились, а в машинах бензина нет, ехать не на чем. И помню, этот наш инспектор по хозяйственной части стоит на подоконнике, выглядывает в окошко и плачет. Говорит, ну как это так, вот ловить бандюгу, а в милиции даже бензина нет, выехать не на чем. Потом выехали, поймали его, закончилось все благополучно, все наши были целы, живы, здоровы, все вернулись домой. Среди ветеранов управления МВД Украины на Южной железной дороге немало тех, кто прошел дорогами войны кто отдал работе в транспортной милиции все свои профессиональные знания, умения и опыт, воспитав не одно поколение правоохранителей. В нашей ветеранской организации стоит на учете более 800 человек. Из них более половины – это ветераны, которые служили при, еще при Советском Союзе. В то время работа была где-то может быть посложнее, чем сейчас. У нас было мало техники. Показатели в работе у нас были хорошие. Был очень сплоченный коллектив. Когда перешел на должность начальника линейного отдела, у меня первый учитель был, или на мне в службе давал, это покойный Давай Юрий Александрович, который умел и спросить, и я много чего у него взял как воспитывать личный состав, как подходить, и как потребовать, и как пожалеть личный состав, и как защитить. Скажу даже очень интересно, Иван Афанасьевич даже приложил руку к моему воспитанию уже в более зрелом возрасте. И были моменты, когда начальник УВД, будущий начальник УВД тогда <coughs> резиновой палкой получал по одному месту скажем так, вот, чтобы литературно выглядело. Тем не менее, Иван Афанасьевич сегодня, я думаю, может гордиться своими воспитанниками, которых он воспитал, и которые сегодня руководят управлением. Это не только я, это и Сергей Викторович Лукьяненко, и Виталий Анатольевич Сухина. Хотелось бы сейчас это наставничество продолжить, так как души мы еще молодые и очень во многом могли бы помочь молодым сотрудникам. Правоохранители, чьи головы сейчас покрыты сединами, обеспечивали спокойствие и порядок на наших улицах, боролись с криминалитетом, раскрывали самые запутанные и сложные преступления, оттачивали свое профессиональное мастерство. Люди, в каждой морщинке которых история становления и развития отечественной милиции. История, написанная кропотливым трудом, бессонными ночами, а порой и ценой жизни. То замечательное раскрытие, которое на сегодняшний день я знаю по убийству на платформе в направлении Дергачей, это высший пилотаж. И весь тот коллектив, который принимал в раскрытии, участие в раскрытии этого преступления, резонансного преступления, вот, хотелось бы сказать большое спасибо. Железная дорога, милиция железной дороги не утратила своих профессиональных качеств. В этот день руководители и сотрудники милиции с болью в сердце вспоминают всех тех, кто обеспечивал охрану общественного порядка, раскрывал преступления, вел борьбу с криминалом и не дожил до своего очередного праздника. Нынешнее поколение милиционеров своими успехами в работе во многом обязаны старшим товарищам, опытным и мудрым наставникам, ветеранам транспортной милиции, чья школа до сих пор дает бесценные уроки высочайшего профессионализма, знаний специфики функционирования всего единого организма, каким является железная дорога. Но главное богатство здесь, как и всех органов внутренних дел в целом, это люди – они успешно решают ежедневные оперативно-служебные задачи, продолжая славную летопись транспортной милиции Южной железной дороги. Сегодня управление отвечает всем требованиям современности. Для сотрудников управления создаются надлежащие условия для работы. Проведено переоснащение и укрепление кинологического центра, который представляет собой материально-техническую и учебную базу по подготовке разыскных патрульно-розыскных, поисково-спасательных и специальных собак по поиску взрывчатки, оружия, наркотиков для использования их в борьбе с преступностью и охране общественного порядка. Для большей оперативности и мобильности в работе были приобретены современные автомобили для дежурных частей, экспертно-криминалистического и кинологического центров. Дежурные части линейных отделов оснащены видеонаблюдением за работой нарядов милиции. Приобретены живые сканеры для снятия отпечатков пальцев много усилий, транспортные милиционеры удивляют повышению своего имиджа и укреплению доверия населения к правоохранительным органам, руководствуясь главным принципом – человек прежде всего. Важное место в своей деятельности транспортные милиционеры уделяют социальной работе. Это и помощь детским домам, интернатам, приютам для несовершеннолетних, многодетным семьям. Ежегодно сотрудники управления проводят благотворительную акцию «Сдай кровь, подари ребенку надежду на жизнь». Правоохранители сдают кровь для онкобольных детей, которые лечатся в местных больницах. Для тех, кого можно и нужно спасти, ведь чужих детей не бывает. Нынешнее поколение сотрудников органов внутренних дел с глубоким уважением относится к своим предшественникам. Молодые милиционеры сохраняют и приумножают славные традиции старших товарищей, всех тех, кто боролся с бандитизмом, искоренял преступность, помогал строить правовое государство, где бы каждый гражданин чувствовал себя защищенным. Руководство управления не оставляет ветеранов без внимания, всегда о них заботится, предоставляя всяческую помощь и поддержку в решении их первоочередных проблем. А сейчас, когда я ушел на пенсию, это уже 28 лет прошло. И мне даже как-то, я вот говорю, что там а как же вас же люди там знают? Я говорю, хожу в управление, приглашают меня. А вас же люди, это же молодые там, вас узнают. Я говорю, в общем-то, есть несколько человек, которые работали при мне еще тогда. Вот. Но ну, у нас ветеранская организация, руководство, управление. говорю, у нас такой, у нас, говорю, генерал, начальник управления. Такой, что, говорю, даже и этот. И ко мне сюда приезжал. А, так это к вам приезжали? Говорит, да, ко мне приезжали. Боже, говорит, как вы счастливый человек. Я говорю, точно счастливый. Счастливый, что попал в милицию, что работал, я хотел бы хотел, чтобы каждый и доработал до пенсии, и дожил до сотни лет. От Совета ветеранов нашего управления, от себя лично, я хочу поздравить всех ветеранов органов внутренних дел, с нашим большим праздником. Пожелать вам, чтобы старость была вам не в тягость, а чтобы старость была вам в радость. Чтобы вы радовались каждому прожитому дню. Чтобы у вас было крепкое здоровье. Чтобы рядом вас всегда окружали порядочные люди. И вам было много уважения, тепла и доброты. Ту, которую вы заслужили за свою службу в органах. Хочу поклониться и сказать вам большое спасибо за то, что вы не утратили тех профессиональных качеств и продолжаете также работать, как работали мы в свое время. В канун Дня Советской Милиции поздравить всех ветеранов, которым я проходил службу, пожелать крепкого здоровья, успехов в жизни, чтобы они опыт передавали молодым. Ну а молодым сотрудникам, которые на настоящее время служат, тоже хотелось пожелать, чтобы они на службы шли по призванию, а не по каким-то другим критериям, отдавали себя службе, считались людьми, правильно решали вопросы, правильно применяли закон, вот, чтобы впоследствии с уважением к ним относились люди, когда будешь на пенсии. Я бы сегодня хотел э, с большим теплом э, поздравить своих э, учителей. С Днем Советской милиции пожелать здоровья, пожелать благополучия. Пусть Господь хранит ваши семьи, дорогие мои учителя. И счастья вам, здоровья! И знайте, что мы всегда рядом, мы о вас заботимся, мы всегда будем оказывать вам внимание, должное внимание и в праздники, и в будние дни. тобой за этот город отвечаем, отвечаем за спокойствие людей. Пусть они всегда улыбкою встречают и вечернюю зовут и новый день. Если нужно, значит нужно. Пусть над головой летят года. Наша служба будто сердце отдыха не знает никогда. Мы на службе, как в бессонном карауле, Нашу правду защищать нам и хранить. Если нужно, мы встаем навстречу пули, Чтоб чужую жизнь Боюсь заслонить. Если нужно, значит нужно, пусть над головой идет гора. Наша служба, будто сердце, отдыха не знает не Заповедь и долг наш самый главный, В жарких и простительных ночах, чтоб сияли справедливостью державной милицейские погоны на плечах. Если нужно, значит нужно, пусть над головой летят года, наша служба. Будто сердце, он не знает никогда. Наша служба, будто сердце, он не знает никогда.